Привет, народ! Я трубочист Алекс, снова с вами. Че, поехали, да, ребята? Всем привет! Сегодня пошел снег нежданно. Ну, уже на самом деле месяц март. Слева от меня дом, в котором мы делали замер. Тогда еще снега не было. Вот, а теперь есть снег, и мы приехали на монтаж. Заказчик пригласил, все, готов монтироваться. Мы будем сегодня монтировать трубу для камина. Мы будем сегодня дымовую трубу монтировать для котла и вентиляционную трубу для котла. Пошли в дом, покажу, что там как. Вот здесь есть уже некие изменения. Собственно, отверстие в потолке, оштукатуренная стена. Вот здесь стоит каминная топочка. Вот так вот ее сделали сейчас в какой-то кирпич. Вот, ну что-то сделали, да. И есть у нас еще котельная. Она за стенкой. Но здесь есть отверстие для труб. Собственно, вот так вот выглядит шахта. Ее освободили от коммуникаций. Сюда мы будем помещать сегодня две трубы. Одна дымовая для котла и вентиляционная для котла. Пошли в котельную заглянем. Вот помещение котельной. Вот тут вот так вот установлен сейчас котел. Вот выведена труба, собственно, коаксиальная. А висеть котел будет вот на одной из этих стен. Понятно, что непонятно, как у нас здесь пойдут трубы, что здесь будет сверлиться, что долбиться. Вот, сейчас будем с ребятами разбираться, потому что работаем здесь без проекта. Конечно же, когда работа ведется без проекта, то не все идет быстро и гладко, как бы хотелось. Вот, поэтому всегда составлять нужно проект. Вот, ну, здесь есть так, как есть. Если бы котел висел на месте, тогда бы уже был и проект по трубе, собственно. У меня проект на трубу есть на вертикальную часть, а вот на подключение нету. Поэтому здесь будем какой-то велосипед изобретать. Вот такой момент. Ну, в принципе, все. Предварительная обзорная экскурсия, наверное, закончена по объекту. Дальше мы будем разгружаться, работать, начинать монтировать. Ну и будем вам показывать по ходу дела, как у нас чего.